Всем привет, с вами и сегодня мы будем говорить о такой штуке, о таком видео, как что делать, если. Ну, наконец-то мои руки крюки нашли до этой рубрики. Наконец-то я сам в шоке еще не нашли. В время у меня много особо появилось, поэтому я решил снять это видео. Вот мои наушники AirPods. Okay? От чистого айфона оригинальные и такая штука то что у многих наверное такая штука то что вот так наверное лучше будет один наушник слышно чуть-чуть громче, -чуть чем другой. Это проблема в том, что вот эта вот часть забивается из-за но из-за такой необычной формы. Но я знаю многие думают, что все им хана так же, как и я подумал. Но потом я решил, ну, сначала в интернет не лезть, а потом уже я полез. И многие говорили, что можно опустить в стакан вот так вот перья из водорода. Вот так вот. То есть этих вот стакан будет стоять и взять их так опустить. Но я так делать побоялся. Сейчас возьму самое необходимое и вернусь. Ребят, я вернулся, и все-таки я подходящей зубной щетки не нашел, чтобы это можно было как-то вычистить. Но я сделал, ну, я продул, я думаю, вам не всем будет... Вот даже видно на камере, как я не загрязнилась. Я думаю, вам не всем будет приятно, если я буду дуть. Можно иногда вот здесь, вот, вот здесь, вот в этом месте, именно на вот этих бачках, собирается ушная сера, которая тоже может мешать звуку. Я именно так и сделал, правда, это была иголка. Еще можно сделать вот так, то есть потерь, попробовать оттереть то, что там. Ну, или продуть. Но я это взять не буду, потому что вам будет не всем комфортно. Когда я это сделал, у меня... Я был в шоке, потому что один наушник вообще было не слышно. Вообще. То сейчас он... Сразу свой телефон. То есть, чтобы это было наглядно. То есть на громкость была вот такая, вот, например, вот, да? А играла вот примерно вот так. Поэтому, ну, вот, можно еще вот это по... почистить, но он не вытрится. Потому что, ну, его нет смысла чистить, потому что, да, помещение ничего не попадает. Ну, вот такая вот получилась серия. Я вам рассказал, что делать, если с вами такая штука случилась. Также будет видео, что делать, если вы разлете на свой ноутбук что-нибудь. знаю, жидкость, воду. В моем случае это воду. Но все-таки лучше, если вы разольете воду, ну, не воду, а что-то другое, нести сразу в центр. Ну, а с вами был я, Никит. Давайте ставить лайки. Подписывайся на канал. Всем удачи. Всем пока-пока.